Всем большой привет! И с вами, как обычно, я Данка. Сейчас я пойду в магазин. Надо купить кое-какие продукты. Ну и просто так прогуляюсь. Все еще у нас карантин, коронавирус. Карантин до 12 мая. Не знаю, может быть, отменят после 12 мая. Но там будет видно. Но, что могу сказать? Надеюсь, что вам видео понравится и приятного просмотра. Вот какие цветы у нас тут растут. Какие вот цветы тут растут у нас. Красиво очень. Вся эта клумба синих цветочков. Тут растут нарциссы. Вот здесь. А это белые цветы. Они, между прочим, так выглядят, как будто снег. Вот. Такие вот. И они, белые уже на дороге растут. На дорогу уже вылезли. Такие вот цветочки. Смотрите, какой зеленый. Уже весь. Недавно был просто почки, а сейчас уже листья. А тут растут гиацинты. Розовые вон там и синие. Так они выглядят тут. Очень классно пахнут. Просто обалденный запах. Вот. Запах просто обалдеть. Какой. А тут такие цветочки. Видимо, тоже нарциссы, я так правильно понимаю. Это я не знаю, что за цветок. Тут рядом растет роза, вот. Раньше у дома у меня тоже росла. Вот такая вот. Только у нее, конечно, цветов еще нет. Эти цветы я уже тоже снимала, но не могу не снять еще раз. Посмотрите, какие красивые. Желтенькие. Тут очень много этих клумб, наверное, я не знаю. Штук 7 тоже, точно 8. Солнышко светит, тепло сразу. Какие цветочки красивые. Вот так вот выглядит. Очень красиво. Этот цветок не могу не снять. Знаю, что я его снимала уже несколько раз. Но он такой красивый и необычный. Ну, что его нельзя не снять еще.
Не знаю, что это за цветок такой, но вот такой вот он ярко-желтый. Иду мимо. Посмотрите, какой куст тут растет. С белыми цветами. Интересный такой, красивый. Цветы белоснежные. Такие. О, какие тут уже почки. Вернее, листья, а не почки. Уже о. Все уже зеленое. Вот так вот взяла я яблоки, капусту, то вкусную маринованную с морковкой, крылышки куриные и семечки. В этом магазине все. Теперь пойдем в топ. Купила я паштет и зеленый горошек. Буду вместе с мамой делать овощной рагу. А сейчас я иду уже домой. Смотрите, все уже зеленое. Уже ярко-ярко зеленые кусты здесь. Где я иду. Смотрите, все зеленое уже. Свежих листьев. Вот это вот интересный куст с ягодами. Не знаю, что это за куст. Листья и плюс еще ягоды. Такие видно у него тут. Не знаю, что это за куст, как он называется. Ну, такой интересный. Ягоды и листья. Все в одном. Красиво. Вышли мы с мамой с собачкой на прогулку. Я знаю, что я говорила про овощной рагу, но мама уже поспешила и сделала его вперед меня. В общем, без меня она его сделала, но это ничего, поэтому я не могла показать. Ну ничего, это тогда оставим на следующий раз. А сейчас я просто продолжу прогулку по лесу. И заодно соберем щавель, если есть. И крапивку, если тоже есть. А вот тут зеленая травка уже зазеленела. Маленько вся природа просыпается. Такой вот тут лес. Сегодня мы едем по другой дороге. Это кусты, которые, вернее, не кусты, а деревья, которые сейчас упадут. Вот тут один из них. Он держится на тяп-ляп. Так что вполне возможно, что он упадет. Скоро. Вот так вот тут. Тут мы собрали немного щавеля. Я еще говорила про крапиву, но крапиву я не уверена, что здесь можно собрать. Но щавель-ган мы собрали. Немножко. Немножко порадовало нас солнышко. Правда, я солнышко не очень люблю. Да, есть свои причины. Особенно первое самое сильное солнце у меня не влага. Но это так. Но мама нашла щавель. Собираем мы вот щавель. Крапиву мы сегодня не соберем, потому что ее тут просто нету. Да? Ну да, может и... Тогда, может, крапиву тоже сорвем. Вот. Так что прогулка продолжается по лесу. Раньше тут был были много огородов. Да, видишь, как деревья заросли. Да. А вот остались какие-то, вот они цветут. Вот. Как вишня похожа, но, скорее всего, это алыча. Вот тут много будет ягод. Огороды заброшены, потому что тут очень много воруют. Вот. Красиво, белые цветы такие.
Сегодня нам везет. Нашли и крапиву, и щавель. Очень хорошо. Ну, мало, да, но мы еще поедем, конечно, поищем щавель, но я рада, что и крапиву, и щавель нашли. Это значит, что будет вкусный крапивный коктейль. Бродим по старым огородам. Заброшенным. Да, ищем клад. Типа. О, тут полно. Старый сарай какой-то. Дверь вон там, но она закрыта. Нельзя туда попасть. О, точно, березу сломал кто-то. Хорошо, я тогда отключаю. Вот такие вот тут пироги интересные. Продолжаем нашу прогулку. И сейчас мы опять в другом лесу будем искать щавель. Может, и крапиву найдем еще. Собрали мы целый мешок крапивы, но это не нам, это другому человеку. Вот. То, что нам не надо, у нас есть. И вот я буду... Мне нравится такой вот... Ну... От смелтнес-комбината молочного. Называется молочная сила. Это протеин яблочный. Молоко типа или коктейль, что-то такое яблочное. Ну, вкусно. Мне нравится с собой его брать. Как раз энергию дает. Очень вкусно. На самом деле нам надо сегодня только щавель, но, видимо, мы к щавелю сегодня не попадем, потому что его просто еще нету. Он еще слишком маленький, только начинается. Смотрите, что тут цветет. Это желтая смородина или белая смородина, как правильно ее называют. Но это моя любимая. Она не такая кислая, как красная. Ее можно есть просто так. Мне она очень нравится. Вот такая вот. Цветов много. Надеюсь, что больше заморозков не будет, и она не смерзнет. Потому что в прошлом году смерзла. И я практически, пару только ягодок достала, скушала. Так что надеюсь, что ничего не смерзнет. Но очень-очень-очень вкусная она. Мне она очень нравится. Только что, попробовала я этот напиток, который я показывала вам какое-то время назад. Невкусный он. Этот смузи, он намного вкуснее, чем вот этот вот. Вообще не Фигня какая-то, честно скажу. Мне стоит больше покупать, я больше покупать его не буду. Только вот этот смузи, который я один раз пила и тоже показала вам. А теперь я поеду домой, потому что очень холодно. Назло того, что солнце светит. Пришли мы с улицы. Ничего мы так толком не собрали. Немножко мешочек крапивы было и немножко щавеля. Щавель еще маленький, поэтому особо его тоже, не было. Надо подождать, пока вырастет. На этом я видео кончаю. Кому понравилось, ставьте лайки, приходите в гости и до встречи. Пока. Есть я буду фасоль с мясом и со сметаной. И также буду пить... Такая большая. Да, фасоль большая, такая красивая. И также буду пить я сушеных фруктов этот компот. Так что такой у меня, не знаю, обед, наверное. Поздний обед считается.